У нас сегодня прямое включение. С откуда вы? Что? С Токсова. Из Токсов, из Вуд-парка. Вуд-парк. Вообще, по-хорошему, нужно ходить по краю, чтобы здесь не вытаптывать дырки. Вот, это Потому что инструкция. это склон для Пойдемте. людей, поэтому нам нужно идти по краю. Когда ты наступаешь ботинками, типа делаешь дырки, и потом, когда едешь, это плохо. Вот, мы хорошие. О, я сделал дырку, ребят. И это плохо. Я плохой. Нет, в целом дырки это прикольно, Ну да. но не все подходят. Иногда лучше, когда уже кто-то ее сделал. Слушай, ну да, когда уже все на опыте, уже всегда лучше. Вот, здесь у нас даже, да, Я надеюсь, это не пойдет в основной. основная канатная дорога, которая даже, говорят, работает. Опа. Там А здесь вот рядышком электричка. прям. Нифига себе. А прям Да, через лес да. идет? То есть там с двух сторон лес получается, да? Ты не беги, ты устань. Я вижу. Подъем. Ну слушай, тут метров даже, наверное, высота. Сколько? 50? Есть? Да фиг его поймешь. Ну есть длина, есть высота. Ширина еще есть. Ну здесь, да, это очень важно. А там вот когда здесь будочка. выпадает прям хороший свежий снег, полуметровый, тут очень хорошо кататься. Так что все welcome в Вуд-парк. Ссылочки в описании не будет. Но мы не скажем где. Да, конечно, мы не скажем. И название мы придумали. Короче, отгадайте по местности, так сказать. Что она прям тут под землей, что ли, проходит? Да нет, Под снегом? как получилось, снегом обожжено. Следы рыси, вон и бегемота мы видим. Здесь мы видим домик Дед Мороза. Ух, прикольный тут вид. Да. Слушай, ну я давно такого не видел. Ну типа вот честно. Наверное, никогда не видел. Никогда! Здесь у нас, мы нашли, короче, древние, письмена документы. токсовских быдл. В общем, читаем. Токсовских утырков. Ну, в принципе, вот. Все. Хватит. Камера, мотор работает. Итак, в эфире лесного канала свежие новости. Свежайшие. Так, куда нам? Направо пойдем. Направо? Ну, будем сокращать. Как бы направление-то ясно. Какое направление? Ух! Да, конечно, тут вообще елочный рай. Очень красиво. Прям такие шапки, ты Я смотри. чипсы не потерял? Не, наверху, смотри, какие шапки прям. Да. Как эти прям, целые какие-то. Смотри, там вообще какой-то скрученный. Хобот, у него прям хобот Да, висит, да, видишь? да. Слон какой-то. Блин, прикольно вообще, я что-то не замечал даже такого. Там, вот, смотри, пес какой-то. Со мной какой-то пес Пудель. поехал в лес. Ладно, ладно, нормально. Я вроде просто грибов уже съел, шучу. 2 опенка и 3 подсыроежки. Подсыроежки. Вот, то есть мухомор, смотри. Да, со шляпой. Белый мухомор. Че, шляпу будешь резать? Давай. Срезай. Вкусно. Ладно, мы пока дальше пойдем. Эффект через полчаса будет. Слушай, ну вроде не желтый снег.
23 километра по дороге, и мы дойдем скоро. Вот. Развилочку мы тут такую вот нашли. Это у нас какой называется? Кавгаловский же, да, там лесопарк? Что-то такое. Новокавгаловский, да. Новокавгаловский лесопарк. Мы идем к зубрам. К бизонам, зубрам и этим птеродактилям ночным. Слушай, а вот огорожено. А, ну тут муравейник видно, да. Все ты знаешь. Вот мы видим домик. Избушка на курьих ножках. Будем исследовать ее. Что написано? Ой, много всего написано. Избушка восстановлена волонтерами для Токсовского... Опа! Съемка! Мотор! Начали! О, прикольно. Слушай, а там что за стена какая-то, что ли? Что это вообще? Воу! Воу! Нифига, он, блин, шатается. Подожди. А что это? Это типа плотина? Плотина, да, прям? Ну, я ни разу не видел, чтобы я тут одна Прикольно, слушайте. Тут речка. Трясется нормально. Нормально так. Нормально так трясется. Не, очень прикольно. Прям мостик мечты зимний. Едем дальше. Здесь у нас, в общем, зубровник, по идее. Но зубры, походу, тусят у себя в вольере. В кольере. Пока не знаем. О, есть зубр. Есть два зубра. О, нифига, вон они бегают. Прикольно. Слушай, а что, мы поближе к ним можем как-то подойти? Ну мы вот там подойдем. А. Они там всегда, в основном. Там их кормят. Блин, вообще классно. Но я ни разу не видел, чтобы они бегали. Тогда они так клево. Они обычно ходят и просто... Мне кажется, они кайфуют, потому что снег. Ну, типа, они прям кайфуют. Типа, о, снег. Бежим налево, И пацаны. они всю зиму, в смысле, бегают. Вообще пока не снег лежит. останавливаются, да, смотри. Вот, конечно. Кто ты- быстрее в конец вольера? Ну, кстати, место тут нормально. Вот они. Класс, я зубров никогда не... Нифига, прям прыгал, такой... На месте, типа, знаешь, так, ура! Класс. Я, короче, радуюсь, как 20-летний старик. Раньше тут стоял беседа. С которым можно было посидеть, покушать, посмотреть на зубров. Да. А там вот, видимо, лошадиная выгулка какая-то. Да. Слушайте, классно. Сейчас мы подойдем поближе к зубрам. Буквально в следующем кадре. И посмотрим зубров поближе. Посмотрим зубру в лицо. Класс. А, им сено подогнали. Зубрики. Здорово, парень. Столько куч. Здорово. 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 Ого, здорово. такой вообще товарищ. Будешь тискать, пока он тут? Здорово. Нет, Да все, вот. он тут уйдет. А его гоняет этот побольше, который. Он как их, может как и снять. Прикольный вообще. Прилег он один. Я их не заснял, как он сложится. Прикольно. Я боюсь. Здорово, бери здорово. Да и глазик. Ух. Я прям вот так сделал случайно. Ты обрезал или руку? Ну, Мишень, давай, руку протяни. Сыкотно. Да, немножко. О, Ух, ты это пришел опасен. дядя. Вот этот вот вообще просто.
Здорово. Ё-моё! Такой вы сейчас... Ты такой большой! Привет. Давай, давай, давай. Ва! Очень здоровый. Здорово. Это надо, это прикольно было. У него дреды вон цвета, видишь, эти репейник. В общем, ребят, да, кто хочет пощупать хороших зубров, за все места, можно сказать, но аккуратно, потому что я трогал 2 раза, и мне было страшно. Вот. Есть такое место здесь, Зубровник. Проклевывается солнышко. Мы одеваем гамаши. Говорят, ему не наши. А я забыл, что они вместе с ботинком прям. Я думал, они вот типа именно Нет, только я тут здесь. ботинки взял. Вот так вот делаем, ставим лайки, Сережа. Подписываемся, Подписываемся. ставим колокольчик. Вот здесь вот не будет ссылки никакой, так что все, обращайтесь. По лесу гонзать. Экипировка вообще просто огонь. клёвая, что ли, Огонь. Луноходы. Да, и мы сейчас пойдем просто туда, вот просто туда. Короче, мы пошли протаптывать тропу. Не знаю, откуда вообще, куда идти. Я, кстати, так давно не ходил, что просто типа, ну, что, куда-то туда. В берлогу к медведю главное не провалиться. Остальное норм. Ну, у него мед отнимет. И лапы. Так, сейчас. Не, народ, ну я как бы не ходил вот так вот в лес никогда, если честно. Не прокрадывал. Вода. Ого. Как это? Это что вообще? Интересно. Не, ну тут нет вроде воды. Выходим повыше. Очищаем территорию. Просто вот так вот. Класс. Чуть для истории. Да, скажешь, вы тут это пили сегодня. Пилорама. Все пока нормально. Пока нормально. Вот эту. Так, у нас Вот сегодня её берёшь. мастер-класс по Блин, зажиганию. ну ладно. Тебе просто пригодятся 2 руки. Хорошо. Подожди, я могу... Не, вот так. Да. Она все равно все вообще Я снимает. понимаю. Просто прикол в чем? Ты близко потом не подходи, ты эту палочку просто потом кинешь. Ладно. Понял меня? Сюда подставь. Все, ты это убирай. Ты убирай. Поджигай ее. Она сама загорелась. Костер за 2 секунды, ребят. Кто сделает больше, тот выиграет снежный пирог от нас. Ну как бы все, костер готов, ребят. Нашли дерево, будем его пилить.
А, ты, ну... Ты будешь пилить? Хочешь пилить? Да, его надо пилить. Я снег с него стряхиваю. Ну, нормально там снег. Хочешь пилить, а ты не хочешь, смотри. Не, ну ты можешь попилить, могу я Можешь, попилить. да, можно? Можно. Спасибо. Давай. Я буду пилить. Он будет пилить, мы будем смотреть. Теперь ты. Это быстро слишком. Я слишком быстро пилю? Да, медленнее пили. Во. Сейчас мы ускорим просто потом это. Пошло, пошло, пошло. Хо-хо-хо! Вот это ништяк! Е-е-е! Ништяк. Мы не пропагандируем, мы пропагандируем. Совсем не хочется вставать. Так придумай для себя новый день календаря и порадуйся Опа! дождю. Ничего себе! Отыщи своих друзей, прошептать такое теплое. Давай. Ух. Ща.